ребята, сегодня мы снимаем прятки на вот такую погоду. Давайте, я считаю. 1, 2, 3, 29, 30. Кто из спрятался, не виноват. Я там уже, ребята, кого-то увидел. Наверное, Миша. Меня сейчас дует. Ребята, такую погоду. Вот, деревья. Просто. Хай. Тут первого клиентика нашли. Так. Тут один клиентик десь. Миша, привет! Все, споймали! Ребята, теперь снимает вот этот пацанчик. Он считает. Ребята, бежим прятаться! Быстрей! Быстрей! Друг бежит. Беги! Скорачиваем путь. Ай! Я плечом зацепился. Что ты тут сидишь? Я сейчас быстро остановлю видео, остановлю. Вот он! Все! Блин, вот он. Вот мое лицо, привет. Теперь считает вот этот пацанчик. Мы побежали. Давай, там машина. Что так поворачивайся, блин? Он может подглядывать. Сейчас резко вот сюда. А? И что? Давай! Хорошо! Давайте, ребята. Я побежал! На самом деле я уже спрятался. Вот тут имба-зона. Просто. Все. Вот тут и сидим. Ой, вот он. Вот он, Денис. Вон Миша. Все, Дениса наш, бля. Блин, там он ко мне идет. Да, все. Все, меня споймали. Вот этот пацанчик ищет вот этот пацанчик. Все, читай. Миша, он лох. Он побежал туда и потом бежит сюда. Он гений года. Сейчас бежим. Сейчас надо бегим. Ребята, я надеюсь, он меня не спалит. Дождь капает. Он крыса сбежал в мой двор. Все, вот он. Ой, он бежит. Вон он бежит. Видите? Его. Все, меня спалили. Давайте я вылажу. Вот этого пацанчика первым нашли. Мишенька считает. Пошел раунд. Короче, у нас правила поменялись. Мы считаем до минуты. Ребята, короче, обстановочка вообще пипец. Дождик спускается. Мы играем в прятки. Вообще, это имба. Пацаны, короче, мы в его двор. Короче, ребята, мы в другом дворе. Ну, в другом дворе. И просто это пипец. Короче, он нас спалил, блин, читерная нычка, и нас спалили, кажется, так. Короче, рюкзаки я опять читаю. Вот я. Всем привет. У меня, короче, это пипец. Мы играем ночью, чтобы вы понимали, прям ночью. И через полчаса уже будет темнеть. И я не знаю. Мы, наверное, скоро будем заканчивать, потому что смотрите, какая погода. И у нас типа дождь сейчас идет. Ну, не идет, но капельки падают. И погода просто ветер какой. Видите, ветер.
смотрите, ребята, я уже снимаю 5 минут 16 секунд. Думаю, до 7 минут сейчас доснимаем и все. Это мы сейчас, ну, короче, это видео, наверное, я выкладу в канал. Привет! Тебя спалили! Что ты вылез? Блин! Идет, танцует маленький торгашка. Видите, танцует маленький вон. Короче, это видео, наверное, выйдет завтра. Где-то в час. Где-то в час. Что, а чё вы побежали? Короче, они просто решили мне сдаться, ха-ха, ботики. Ребята, короче, мы вот, ну, уже так, смотрите, какая погода, просто тут жесткий ветер. Дождь еще идет. Да, ну как Мы все для вас сделаем, ребята. Мы Да. его будем монтировать полчаса где-то или Да. ночь целую. Какую ночь? Максимум 10 минут. Завтра еще будут прятки. А куда он побежал вообще этот Домой. Чумбигюрми? Он побежал домой, вот этот Даже не Чумбигюрми. попрощался. Понимали, вот этот человек еще бежит. Он с нами даже не попрощался. Вот я каждые 10 секунд вытираю капли. Ребята, это просто пипец. Скажи. Ребята, это просто пипец. Короче, я думаю заканчивать видео. Оно, наверное, выйдет завтра уже. Потому что сейчас уже не хватает сил. Фонари горят. И все, просто пипец. Вот. Вот нас сдувает дерево просто. Ну все, мы с другом прощаемся. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ну все, давай, пока. Ну все, давай, пока, назад.